Вкусного всем! Немецкий картофельный салат, возможно, прародитель всех картофельных салатов в мире. Весьма популярен на Рождество, да и круглый год в Германии. Особенно в восточной ее части, Баварии и Рейнской области. Само собой, главный – это картофель. И именно отварной картофель. Около килограмма. Залили водой, довели до кипения и варим 20-25 минут. Картофель восковых сортов, желательно не разваривающийся. Затем воду сливаем и оставляем остывать. Пока остывает, нальем на сковороду растительное масло, небольшой огонь, добавим бекон до 100 грамм. Кстати, иногда готовят вегетарианскую постную версию без бекона и без сосисок, конечно. Бекон порезан на пластинки, у меня может быть порезан кубиками. Вытопили жир, ароматизировали масло и убираем хрустящий бекон. Он добавится потом, как изюминка консистенции. А вместо него вход идет лук, пару луковиц. Нарежем мелко и на сковороду. Два зубчика чеснока не обязательно, но часто добавляю. Тоже мелко нарежем. Протушим все вместе до появления запаха. Минуту где-то. Жарить не нужно. И догласируем сковороду от ароматных кусочков приставшего бекона. Бульоном. У меня замороженный концентрированный бульон фюме. Рецепт есть на нашем канале. Необходимо 200 мл бульона. Куриного лучше всего при вегетарианской версии овощного а также 3-5 столовых ложек уксуса, яблочного или винного светлого. Если необходимо, подкислите при настаивании дополнительно. Довели до кипения горчица. В Германии без горчицы никуда. 2 чайных ложки. Будет немножко кисленько. Чуток соли щепать, затем добавите по вкусу. И чтобы не было совсем кисленько, сахар. Я добавляю пол столовой ложки или по вкусу добавьте. Прокипятили, чтобы сгладить резкость уксуса. Выключили огонь и дадим немного остыть. Отваренный картофель очистим от кожуры и нарежем пластинками. Зальем приготовленным соусом. Натрем туда цедру одного лимона. Старайтесь снять только желтую часть. Белая будет давать горечь. Зелень, петрушка, укроп, мята. Нарежьте, но не обязательно все эти виды трав. Может быть достаточно только одной. Укроп чаще всего. В конце добавим бекон и вымешаем все до смешения, но аккуратно, стараясь не ломать ломтики картошки. Затем салату необходимо постоять для пропитки где-то с час. Накройте пленкой или крышкой, салат подают теплым. Нам не нужно, чтобы он охладился и жир свернулся. Хотя пустную версию вполне вкусно будет и в холодном виде. А пока отварите сосиски. Этот салат отличная альтернатива утке или гусю на рождественском столе. поданный с сосисками. Ранее в небогатых семьях он был просто почти обязательным. Затем традиция его приготовления сохранилась и сейчас его подают в течение всего года. Его вариации в последнее время стали с добавлением майонеза, как например американский картофельный салат. Рецепт есть на нашем канале. Но классика немецкого все еще сильна в Германии. Кисленький с легкой сладостью, насыщенный и сытный и прекрасно сочетающийся с сосисками. Ну и с пивом. Гутен аппетит или приятного аппетита. А вам спасибо за просмотр подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!